Задержанный не смог прояснить ситуацию ни по поводу своего состояния, ни по поводу того, как он оказался за рулем иномарки. Лишь в одном он был уверен наверняка, но это знание в данном происшествии помочь ему ничем не могло. А чья машина? Не знаю. Не знаете? Угнали что ли? Да, наверное. А у кого угнали? Тоже не знаете, не да? Знаю, да? А вы сколько сегодня употребляли? Не знаю. Вообще ничего не знаете, да? Нет. А кто у нас президент Российской Федерации, знаете? Да, yeah, путин. <laughs> стихотворение выбрало, а надо было, было загадку выбрать. И я поняла, что сказала Илья, вот это вот загадка, зачеркивается. И он зачеркнул. Да. Ты что? Я с большие. Да. Помогла ему, но он все-таки заработал четверку, потому что у него там в э, самом последнем задании было. Тихо, тихо, тихо. Ёб твою мать, ты чё, блядь? Кто зимой по колене-то есть. Блять, дура нахуй, баный вот! It went.